слова он просил, и судьи слова ему дарил. Когда он начал свой рассказ, заполнился слезами. Когда мне было 10 лет, я снова очень разорвался. Я научился пить, курить, и со шпаной блатной связался. Когда мне стало 20 лет, я выбрал друзей любимых. Я был красивый, сильней. Я научился грабить силой. Однажды грабили село, и люди тихо не разбали. Мы убивали всех подряд, и даже свет не зажигали. Я вновь и вновь махал ножом, и вдруг в своем слышал меня. Я в печке взял, огонь зажег. После что я там увидел? Тело мертвого отца, с ножом в груди там мать стояла, а 6-летняя сестра в кроватке тихо умирала. Судите, судьи, вы меня, судите, судьи, как хотите. Злодеяния мои, строгий приговор несите. Раздался выстрел, он упал. Боюсь любимой слезы, звонил мальчик дорогой. Зачем ты людям делал зло?